Здравствуйте, мои хорошие, здравствуйте, мои богини. Сделаем сегодня такой расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 123 36 22. Сейчас пока до сих пор еще есть у меня супер акция на мой пакет из 4 ритуалов, так что пользуйтесь, пока еще акция длится. В этот пакет входит чистка, потом я ставлю защиту. Защита купольная, зеркальная, отличная защита идет на полгода, мои хорошие. Вот. Потом я делаю ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Потом идет следом ритуал на привлечение мужчины, вашего судьбоносного мужчины в вашу жизнь. И заключительный уже ритуал я делаю на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий. Очень действенный ритуал, очень помогает. Он еще, кстати, помогает снижению массы тела, веса. Тоже как бы энергии высвобождаются, в общем, и он очень хорошо помогает. Вот. Человек может даже сбросить вес, кому надо. Вот. Сейчас по суперакции стоимость всего пакета у меня всего 3000 рублей, хотя у меня один ритуал стоит 3000. Так что обращайтесь, потому что скоро акция эта закончится, мои хорошие. Скоро я еще буду вводить новый ритуал на исцеление от какого-либо заболевания. Ритуал будет у меня такой, чтобы вы у меня тут все здоровенькие были, понятно? Вот, тоже будете у меня слушать его, вот. Как-то так. Обращайтесь, запись не длинная, стараюсь делать всем вовремя. Ну все, давайте уже начнем работать, да, гремит, что там у вас? Я на одной колоде сегодня буду работать. Что у вас там гремит, где гремит? Лишь бы не под машиной гремело, да, как говорится. Ладно, шутка. Кстати, пора уже, не знаю, как у вас, но пора, по-моему, менять уже резину, да? Потому что снег, гололед, прямо вот-вот, прямо я чувствую, мои хорошие. Давайте-ка переобуваемся. Меняйте резину обязательно. Вот чувствую, кому-то надо сегодня это сделать. Я вот прямо чувствую, мои хорошие, из потока идет у меня почему-то это. Понятно? Так что быстренько переобулись. Да. Ну что, начали? Расклад подходит для всех. Смотрите все, потому что это у нас как бы будущее, да. Во-вторых, здесь нет у нас сигнификации, так что все, кто просмотрит, всем это подойдет. Каждый что-то свое возьмет. Давайте смотреть, что у вас гремит. Гремит. Стучит. На пороге стоит. На пороге уже что стоит у вас? Дверь открывает. Что вам? Дверь открывает. И на порог ступает. Тенденция у нас идет. Карта восьмерочка пентаклевая. Заработки, хорошие заработки. У кого свой бизнес, вы будете вкладываться в свой бизнес, потому что здесь, видите, восьмерка пентаклевая, да? И женщина, вот видите, вот эти... Все, что заработала, это деньги, она опять в общий котел, как бы в общий котел. Это куда? В бизнес какой-то, что-то расширять, чтобы что-то улучшать, во что-то вкладываете, вы еще, дабы вот это все еще увеличилось, понимаете? Кто-то начнет заниматься бизнесом и раскручивать его. На всякий случай оставим, вдруг надо будет дополнить, потому что всего по 3 карты. Смотрим, что у вас тут. Ой, гремит. Гремит кто-то из прошлого. Прям гремит. Ждите. Будет вам какой-то мужчина написывать, с которым вы уже попрощались, понимаете? И шансов не видите с ним никаких. А 2 шанса там на столе лежат. Вы долго ждали, да, какого-то праздника с этим мужчиной, как говорится, но так и не дождавшись. Вот когда вы будете вот в таком состоянии, когда вы уже и не ждете,
вот этот мужчина и объявится. Вот, туз мечей. Ну, скорее всего, это через интернет-пространство он объявится. Видите, сеть интернет. А мечи – это слова, смс-сообщения, поняли, да? Вот, видите, раз, вот они пошли. Дальние всякие разные смс-очки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7. И вот с этого начнется, с смс-сообщений каких-то в вашу сторону, я думаю, мужчина начнет проявляться, когда вы его уже не ждете. Мужчина вас очень страстно желает по красным цветам. Могу сказать, здесь он вам дарит цветы. Они очень красные. Это знак страсти, говорит. Но здесь у нас в большинстве своем желтые цветы. Было прощание. И розовые цветы там вдали, я вижу. Это говорит о том, что когда-то мужчина, ну, вы с мужчиной попрощались, либо он вас разочаровал, либо вы в нем разочаровались. Либо вы обоюдно решили расстаться, понимаете? Но здесь еще есть цветки такие, да, жасмин, лилии, какие-то такие вот лепестки. Говорит о том, о духовности какой-то, мне это напоминает, да. Вот чакры, да, вот эти, когда раскрываются, вот такие вот лепестки, да, лотоса раскрываются. И вот здесь вот этот лотос нам об этом говорит, что духовно подрос мужчина, либо вы, в общем, может быть, оба вы выросли духовно, и тогда встреча вот эта ваша состоится, потому что пока один из партнеров, если духовно не дотягивает до второго, высшие силы не дадут встретиться. Это у вас еще только гремит, только, в общем, не скоро. Стучит к вам опять он же, бывший какой-то. Ну, король мечей обычно бывший. Либо это вот не сложились отношения, это может быть бывший муж какой-то, у него тут какие-то наполеоновские планы, он хочет покорить целый мир со своей волшебной маленькой палочкой вот с этой, да, видите, и мир в руках он держит. Вот такие у него наполеоновские планы, и он хочет туз пентаклевый взять шанс. Мужчина через вас хочет покорить мир. Ну, потому что через женщину мужчина добивается всего в жизни, через ее энергию. Просто так за любым успешным мужчиной, вы знаете, мои хорошие, стоит всегда, да, энергетически заряженная женщина, да, у которой энергетика такая, что она может продавливать любое пространство, дабы дать своему мужчине больше развернуться в этом пространстве, понимаете? И достигнуть всего, что они пожелают вместе, вдвоем. Здесь этот мужчина, скорее всего, либо бывший вот этот вот какой-то, да, ваш король мечей, либо не сложившиеся какие-то отношения, либо мужчина просто разведенный. Но могу сказать, мужчина может быть военным, по королю мечей. Мужчина живет по закону, не анархист. Тут у нас какой-то, знаете, мужчина очень начитан, он много чего знает, он много что перечитал какой-то литературы, да. Вот здесь очень много. И у него есть еще какая-то одна большая главная книга, да. Первый закон Ньютона изучил, наверное. Вот, здесь такой мужчина захочет шанса с вами. У него грандиозные планы по покорению мира. Ну, прям вообще. Какой-то здесь мужчина тут с такими наполеоновскими планами идет. Давайте смотрим. На пороге стоит что? На пороге опять еще один мужчина по шестерке. Вообще я не могу. Это что-то с чем-то, мои хорошие. Все тот же, да, только с другого ракурса. Не могу. С другого ракурса. Мужчина по шестерке пентаклевый, ваш кармический партнер, возможно. Когда-то он тут по шестерке кубковой не дорастал до вас. В общем, духовно вы тут как-то нету. Вот видите, кто-то один духовно не выросший был здесь, да. Вот. И, в общем, как-то так. Здесь кому-то надо было дорасти. Но я больше вижу, что мужчина тут дорастал. И вот тут он дорос. Рыцарь кубковый, да, тот же самый король мечевый, да.
Вот этот мужчина будет входить в вашу жизнь. Это уже на пороге он уже практически. Посмотрите, видите? В путях уже, как говорится, в родовых. А разродился. Разродился, мои хорошие. Ну, что я могу здесь сказать? Мужчина судьбоносный ваш, мужчина по судьбе вам, 20-й аркан, высший суд. И здесь шестерка пентаклевая идет возвращать долги. Если были такие отношения небалансовые, если мужчина в вас не вкладывался, здесь мужчина начнет вложение в вас, вкладываться как-то в вас, да. И по шестерочке пентаклевой будет, ну, успешно вкладываться в вас, понимаете? Он тут уже прошел какие-то уроки, видите, книжки тут есть, да? И мужчина здесь прошел какой-то свой урок, и теперь будет в вас вкладываться. Это вот уже на пороге у вас стоит мужчина практически. Это вот все один и тот же человек. Вот он уже и гремит, он тут уже и стучит, уже тут и на пороге он у вас тут ошивается, возможно. Так что ожидайте вот такого вот мальчугана, который подрос, да, духовно, ментально, материально, у кого как говорится, и идет в вашу жизнь, чтобы как-то вас любить и радовать, и баловать, да. Дверь что вам открывает? Уходит из вашей жизни страхи. Как только, да, мои хорошие, знаете, что у вас тут уходит? 9 жезлов и 8 мечей. Вот, знаете, вы запираете свою 8 мечей, ну, как сказать, и 9 жезлов, понимаете? Вы запираете свои страхи куда-то, уходите, ну, сейчас скажу, не запираете, неправильно. Вот, 8 мечей, карта такая, когда человек сам себя накручивает, видите? А когда человек сам себя накручивает, и что он накручивает? Он беды, горести и накрутит, да, себе. Что, мысли материальные же, да? И вот вы научитесь как-то контролировать эти мысли. У вас, правда, уже голова аж перевязана. Но вы возьмете этот урок, вы научитесь контролировать свои мысли. Понимаете? Род будет вам в помощь. Вот сзади, да, род ваш. Он будет за вас тут тоже, вас оберегать, охранять. И я могу сказать, что тогда удача будет на вашей стороне и будут исполняться ваши желания. Дверь что открывает? Исполнение ваших желаний. Если вы правильно будете мыслить, вы все правильно притянете в жизнь, все то, что желаете. Когда вы будете каждый день себя накручивать, все хреново, денег нет, все плохо, мне надо это найти, то найти, туда заплатить, там заплатить. Вот так вы и будете всю жизнь так жить. А когда вы отпустите все эти страхи и горя все огнем, как говорится, и синим пламенем, и будете каждый день говорить, у меня много денег, и все у меня хорошо и прекрасно, вот даже если ни рубля нету в кошельке, а вы все равно говорите, что у меня дохренища денег, я вообще миллионерша, у меня все прекрасно. Каждый день так думайте, и так будет у вас. А если вы будете думать, что ни хрена у меня денег нет, ни на что не хватает, как говорится, мне надо туда кредит заплатить, сюда, и каждый день эти мысли крутко идет у вас в башке. Понимаете, я грубо сейчас говорю, но чтобы достучаться до вашей головы, до ваших мозгов, пофиг. Все равно каждый день думайте, что у вас все прекрасно, все на мази, вообще денег, не знаю, куры не клюют, как говорится, потому что их нет, да? Нет, так не думайте, это я шучу сейчас. Денег куры клюют, и мне хватает, и курям хватает, и всем хватает, и все прекрасно, у меня все в ажуре, и деньги у меня плывут бесконечной рекой, вот, и я плыву по этим деньгам, понятно, и деньги прямо у меня везде, и под ногами, и в мешках, и на счетах, и в офшорах, и везде. Вот будете так думать, вот тогда будут исполняться ваши желания, когда вы научитесь мыслить правильно. Вот, мыслить правильно. И вы научитесь, говорят, мыслить правильно, и тогда начнут исполняться ваши желания. На порог вступает, что вам? А вот на порог-то тут и вступает. Вы посмотрите, ясновидение, яснознание и верховная жрица. Ясновидение, яснознание, верховная жрица. Да вы у меня тут верховные жрицы здесь пришли ко мне. Это уже вот-вот уже вы уже стали на пороге, уже ступает. На пороге уже стоит то, что вы становитесь верховной жрицей, и у вас сочетание идет ясновидение и яснознание. Это крутейший дар, мои хорошие, у вас здесь.
очень круто. На порог вступает ваше яснознание и ясновидение. И когда оно вместе, это, знаете, когда душа с разумом договорились, и когда они вместе, появляется ваша, рождается верховная жрица, тайная женщина, мудрая женщина, ну не то чтобы тайная женщина, с тайными знаниями женщина, понимаете, когда она душу свою и тело свое, да, сочетает в одну, получается у нас верховная жрица. Понятно? И это у вас уже на пороге стоит ваша верховная жрица. Вот как-то так. Сегодня какой-то небольшой раскладик получился. Давайте еще вам совет. Вам совет. Ох, вас обсуждают все, кому не лень. А кто-то борется за это, чтобы вас никто не обсуждал, чтобы на вас поклеп никто не вел. Понятно? Какой-то маг, мужчина, который сейчас в подвешенном состоянии, он борется с кем-то за вас и отстаивает вас. Мужчина говорит, что она достойнейшая женщина, и я к ней буду спешить. Вот этот мужчина, кто-то против того, чтобы он к вам приезжал. Вот этот мужчина. Как минимум 5 женщин. Именно женского пола, какие-то 5 личностей. Но здесь женщины изображены. У всех по-разному может отыграться. Прям против. Он без страха и упрека все равно поедет. Он борется с ними, со всеми, закрывается от них. Вот, он давно в подвешенном, он видит вас духовный, и он хочет приехать к вам. Он хочет стать магом и творцом. Он вас видит королевой жезлов, своей женщиной, у которой есть волшебная палочка в руках. Понятно? Вот, и с этой женщиной, с вами он хочет встречи. Между вами сейчас подвешенная ситуация, но мужчина готов преодолевать ее. Вот он, рыцарь жезлов, мчится в вашу сторону. Да, вы когда-то друг друга выбрали, влюбленные, карты нам об этом говорят. Мужчина стал духовным, он поднялся на более высокий духовный уровень. Да, он прошел какие-то знания, что-то тут подучился чему-то, научился, да, и теперь не хочет, да, проработал свою 7 мечей, кстати, хитрость, ложь, обман, манипуляции, коварство, воровство, осознал что-то здесь, да, и понял, что благодаря вам он стал таким и прошел свою трансформацию. И вот этот мужчина будет входить в вашу жизнь. Запомните, у него там борьба с какими-то бабами. Ну, я не знаю, что там за борьба там у него, но есть, что-то такое есть. Да. Кто-то там обсуждает это все дело, поверьте мне. Ну что, давайте посмотрим, что хочет сказать вам Вселенная. Высшая сила, ангелы-хранители и предки вашего рода. Так, а Вселенная вам говорит. Ослабь, говорит, хватку. Контроль– это зависимость. Впусти в благодать свое сердце. Вот именно вот этот контроль. Денег ни на что не хватает. Это. Надо все проконтролировать и все. И потом еще хлеще становится. Расслабьтесь и получайте удовольствие от жизни. Когда вы расслабитесь, тогда все будет, все изобилие Вселенной будет входить в вашу жизнь. А пока вы будете вот эту мыслекрутку, что денег нету, не хватает ни на что, денег ни на что не будет хватать. Вот мысль материальна. Мыслите в позитиве, на лайте и на расслабоне. Я это буду говорить вам каждый раз. Высшая сила говорит вам, предотврати беду. Не стоит ждать, пока ситуация вырастет в проблему или трагедию. Ты всегда можешь предотвратить беду еще до ее появления, благодаря тому, что будешь взаимодействовать с нами на каждодневной основе. Ангелы-хранители говорят вам, будь честен с собой.
Всегда будь честен с самим собой, когда сталкиваешься с трудностями в жизни. И предки рода говорят вам: будь свободным. Ты способен летать, будто вольная птица, во времени и пространстве. Взлети прямо сейчас. Ну, я про это говорила. Наше сознание, оно абсолютно свободно и может находиться в любой точке Вселенной, в любом временном проеме. Мы везде. Мы вездесущи, как и Творец. Мы можем быть в прошлом, мы можем быть в настоящем, мы можем быть в любом иллюзорном мире, мы можем быть на Эвересте, мы можем быть на глубине, 1000 миль на глубине, да, так скажем. Мы можем быть везде. Мы вездесущи, мы творцы. Знайте об этом. И мыслями мы творим свою реальность. Вот как-то так. Ладно, на этом все. Спасибо большое за все лайки, за все комментарии, за все подписки. Я вас всех очень люблю и благодарю. И, конечно же, взаимной вам любви, моя хорошая, это самое главное. Благодарю вас также за донаты, которые вы мне переводите на видеокамеру. Спасибо вам большое. Копим всем миром. Ну, правда, очень медленно, но ладно. Как копится, так и копится. Пусть копится. Спасибо вам большое. От всей своей широкой души, от своего сердца я вас благодарю, мои хорошие. Ну и всего хорошего вам. До свидания.